Всем привет! Я у себя в гараже поменял колеса. Я имею в виду на зимние колеса. Летние, это вот эти вот летние. Вот, летние колеса поменял на зимние. И теперь стал вопрос, как же их хранить? Так вот, я храню колеса. Покажу. Значит, снял колесо, помыл его, естественно. Жена помыла, слава богу, пока я был на работе. И теперь опускаю это колесо в подвал. Свой погреб, где я храню картошку на зиму, варенье, всякие засолы. Тут немного света маловато, но тем не менее, ставлю вот сюда в уголок, вот так вот, ровненько. Знаю, что это переднее левое колесо. Вот это переднее правое. Сейчас я притащу, притащу и задние колеса. И вот так вот устанавливаю. Блин, темно. Надо на лампочку крутить. Сгорела лампа. Так, заворачиваем лампу. С марта месяца 15-го года вот эта лампа у меня работает в гараже. Понятно, что в гараже она меньше работает, чем дома, но тем не менее 3 года уже работает. Все, показываем дальше колеса. Установил, вот сюда подсыпал земли, вот, чтобы они не катались. Теперь каждое колесо подпишу. Переднее левое, переднее правое. Сейчас покажу, как я это делаю. Вот у меня лак от ногтей. Для ногтей это от жены осталось. Или от дочери, не знаю. Ни хрена его там не осталось, подвыкинул. Притащил другой лак. Вот видите, написал переднее правое ПП, переднее левое ПЛ. И теперь, например, пройдет там полмесяца, ну, когда я буду спускаться за соленьями, за вареньями, я раз и поверну колесо. Колесо, конечно, лысое, ничего не скажешь. Ну, как говорится, голь на выдумке хитра. Может, поставлю его на следующий сезон назад, еще отъезжу. Вот видите, повернул и одновременно вот эти вот метки, что переднее левое, переднее правое, будет служить как, насколько я повернул. Ну, чтобы они, грубо говоря, не слеживались в одном положении, не становились яйцеобразные, вот так будем говорить. Ну, вот так вот я храню свои колеса. Ну, естественно, накачиваю их и держу рабочее давление, то есть 2 очка. За зиму, конечно, некоторые приспускают. Кстати говоря, правое колесо. Ой, переднее левое, переднее правое. Да, правое колесо переднее. Вот оно, кстати, износилось больше. Но больше приспускало, чем переднее левое. И все, всем пока. Храните колеса. В погребе здесь еще такая немножко влажная, как говорится, погода. И температура +1, +2 всю зиму. То есть они не высыхают. Нормально. Вот на этих колесах я проехал уже, только я проехал после покупки 7 лет. И до меня еще, наверное, человек год ездил. Все, всем пока.